Что ж, послушайте еще стишок. Клеймом абьюзера вы сшили мой моральный срок. В моей судьбе вы зритель, и слушать нужно было не ваш урок. Да, я абьюзер, манипулятор и журналист, и подотру свой зад вашей моралью низкопробной. Вы видите поверхностность души, обложку, фантик, мои трусы. А может, трусы? Скажите, что знакомо вам, строители судьбы? Добро, ответственность и искренность любви? Я знаю, что в шкафах у вас измены, ложь и неизменный форсаж. А я вам верил, слушал и убивал себя. Гордился вами, мои друзья. Все потерял. Любовь, надежду и тебя. Хотел уйти, прощаясь навсегда. Вся ваша критика – пустая мудотня. И быть абьюзером, наверное, для меня. Я бы назвал этот стишок «Друзья». Жаль, слишком поздно рассмотрел себя.